Добрый день, уважаемые дамы и господа! Примите мои сердечные поздравления по случаю этого прекрасного праздника 400-летия издания первого украинского часослова. Позвольте также выразить свои искренние поздравления хозяевам праздника Ольге Богомолец и Игорю Кириленко, благодаря подвижничеству которых в Украине возрождаются благородные традиции меценатства и поддержки национальной истории и культуры. Особую роль при воссоздании объектов национального рукописного и старопечатного наследия играет аутентичность материалов. И значение возрождения производства бумаги в Радомишльской копирне в этом плане трудно переоценить. Могу сказать, что 15 лет назад при воссоздании «Правды Ярослава» для меня огромной проблемой был поиск бумаги ручного отлива, которую я с неимоверными усилиями искал по всему миру. А теперь я буду рад использовать радомишльскую бумагу ручного отлива в моих рукописях. А теперь немного о работе рукописной мастерской Храпая Юрия. Этой деятельности уже почти скоро будет 30 лет, в течение которых я занимаюсь воссозданием древнеукраинских рукописных шедевров. За это время создано более 100 работ, среди которых аутентичные копии наиболее известных листов Пересопницкого Евангелия, Киевской Псалтыри, Лавского Евангелия и многих других известных манускриптов древности. Особое место среди работ рукописной мастерской занимают полностью воссозданные тексты «Слово полку Игореве», «Правды русской», «Литовского статута», «Поучения Владимира Мономаха» и многих других рукописей. Немного о технике. Все работы воспроизводятся либо на пергаменте, либо, как я говорил, на бумаге ручного отлива, либо на растительном пергаменте, либо на бересте. Немножко о бересте. Это очень сакральный материал, который дает особое ощущение, во-первых, натуральности и, скажем так, такой неземной сакральности. Кстати, первая моя книга, это «Слово полку Игореве», была выполнена на бересте. После этого было еще написано 2 книги. Одна из последних работ, это тоже была выполнена рукопись на бересте, «Сказание о Михаиле Черниговском и боярине его Федоре». Все работы выполнены гусиным или железным пером, аутентичными железогаллиевыми чернилами и украшены заставками, стилизующие соответствующий период, либо миниатюрами. Особое значение подбору придается также подбору материалов. То есть, когда делается очередная рукопись, тщательно подбирается и материал, на котором она воспроизводится, техника воспроизведения, шрифт воспроизведения, это устав и полуустав. И особое внимание также уделяется украшениям, то есть заставкам, миниатюрам. Если это художественное произведение, допустим, как «Слово о полку Игореве», то миниатюр больше. Если «Правда русская», то, естественно, там нет никаких миниатюр, и она строго украшена 1-2 заставками. Для чего, в принципе, это все делается? Дело в том, что я, как в свое время очень плотно занимаюсь подбором первоисточников и поиском снимков или источников произведений древнеукраинской литературы или произведений религиозной мысли, столкнулся с тем, что, как оказалось, в Украине практически не осталось древних рукописей. Эти рукописи либо погибли в войнах, либо в огне пожарищ, либо были вывезены за пределы Украины. И я считаю, очень важно для воссоздания нашего древнего рукописного и письменного наследия создать копии этих древних текстов, для того, чтобы широкие массы любителей истории и древней культуры могли воочию прикоснуться к копиям этих древних произведений, которые выполнены аутентичным образом и благодаря которым можно себе представить, как выглядел манускрипт, как они создавались, и прикосновение к таким копиям дает возможность более
погрузиться, как я называю, в глубину веков и ощутить себя частью этого исторического процесса. В заключение я с удовольствием еще раз хочу поблагодарить хозяев этого прекрасного праздника, любимую мной прекрасную семью Ольги Богомолец и Игоря Кириленко. И пригласить всех к возможному сотрудничеству в этом благородном деле по воссозданию шедевров древнеукраинской рукописной книжности. Хочу сказать, что ежегодно в рукописной мастерской Храпая Юрия создается несколько манускриптов, на основании которых потом мы выдаем факсимильные копии, которые делаются в очень высоком цифровом качестве и маленькими тиражами, которые потом каждый из экземпляров такого небольшого тиража, 5-10 факсимильных экземпляров факсимильного издания с каждой рукописи, я считаю, по праву может быть служить украшением музейной коллекции или частного собрания. Спасибо за внимание. Слава Украине!